Доброго дня. Появилась минутка, решил записать небольшой ролик. Что у нас, то, что меня больше всего беспокоит, это рулевое управление. Очень все странно. Хотел поделиться своими ощущениями. Вот. Значит, затянул я посильней рейку, наверное, даже до конца. Когда вот так вот руль трясешь, меньше стук стал. А вот во время движения по кочкам, неровностям, вот, то наоборот стал греметь сильнее рулевой вал, не знаю, или там саморейка. Решил сегодня полную. И, кстати, очень тяжело, ну не то, очень тяжело, где-то раз в два стал тяжелее крутиться саморейка, рулевое колесо. Вот. Значит, отпустил. Крутиться стало легко очень. Стук усилился. И что я еще заметил, когда руль полностью выкручиваешь до конца в эту сторону, в сторону пассажира, в правую, вот, открываешь окно, одну руку ложишь сюда, вторую руку ложишь на тягу, начинаешь так вот шевелить, и прям чувствуешь, как вот именно от самой рулевой тяги, от самого рулевого наконечника идет вибрация по руке, как стук прям ощущается. Даже вот так потихонечку, раз, чувствуется. И что это такое? У меня такое ощущение, может быть, все-таки это тяга сама. Не наконечник, а сама тяга. Она тоже меняется. Может быть, там шар разбит уже, хрен его знает. Мне кажется, все-таки церемониться не стоит. Наверное, надо будет подкопить деньжат и отправляться на переборку рейки, наверное. И треск вот этот вот, когда вот, например, я начинаю трогаться, да, вот вывернул немножко рульца, включил D, начинаю ехать, тык, такой еще треск непонятный, отдает в пол, прям в пол отдает, прям чувствуется, прям очень так. И где-то вот с этой стороны. И даже после замены вала вот этого сборя рулевого китайского, все это осталось. Единственное, руль стал чуть полегче крутиться. За счет того, что на оригинале карданчики были с одной стороны более-менее нормальный, болтался, а вот с другой стороны он уже в одну плоскость хорошо ходил более-менее, а в другую он с заеданиями. И надо прикладывать было хорошие такие усилия. Вот. Я думаю, что все-таки поможет мне побороть вот этот вот треск и стук. Во-первых, наверное, надо будет перепрессовать на родном валу все крестовины и вернуть его на место, наверное, все-таки. Ну и, соответственно, заняться переборкой. Я думаю, китайское брать не стоит. Все пишут в комментариях, что этого не стоит делать, потому что уже люди попадали, кому как повезет. Кто-то ходит сухой, такого-то вообще нет. Вот. Чел там на Озоне брал, сказал, что вообще полная ерунда. Но он брал меньше 10 тысяч, но понятное дело, там ничего хорошего ожидать не стоит. Вот. Потому что качество материала не стоит денег. Вот. Ой. Вот. Купил накладку, гляньте, какая хорошая накладка. Получается, внутри идет как паз и идет в комплекте двухсторонний скотч. Вот, двухсторонний скотч туда спрячешь, туда загоняешь его и сверху прям на старую одеваешь. А то было убогое уже, облезшее. Я хотела покрасить, убожество стало. А это, гляньте, какая красота. Вот. Это были матовые, я хотел матовые взять. Там были матовые, серебристые, золотистые. Блин, что-то я не знаю, поспешил, что ли, блин, заказал. Такой, гляньте, какая хорошая, блестящая. Единственное,
боюсь, что она будет потом зацарапанная и не очень красивая. Вот это класс вообще. Прям руль преобразился. Вот. Если кому надо, то пишите. Подскажу, как приобрести. Кнопки работают. Кожа, которую я сам вот перешил руль, тоже все в порядке. Вот единственное, меня очень сильно расстраивает рулевое управление, вот этот треск, блин. На нервы действует вообще жесть. И постоянно думаю об этом. Вот. Столько я вот купил рулевую вот эту вот фуфло, блядь, деньги потратил. Вот. А толку нет. Ну, пока погоняю на ней. Вот. Сейчас появится денежка, я переберу свой рулевой вал оригинальный. Куплю, может быть, укол вот этот, который для шлицов. Туда загоню смазку, как рекомендуют, я видел это. Вот. Может быть, и будет все нормально. Ну и плюс еще рейку. Рейку, вот, думаю, все-таки приехать к ребятам, которые занимаются кого-то на Авито, хорошие отзывы. Обещают там за 3-4 часа сделать полностью. Цена где-то, ну, до 25 тысяч рублей. Полная переборка, замена, установка, плюс еще жидкость. Вот. Не знаю, там еще с развалом или без развала. Вот. Да, дорого, конечно, но что делать? Рулевое управление это очень важно. Треск меня этот уже одолел. Вот. И не знаю, блин. И по-хорошему, конечно, еще сразу же поменять, наверное, опорные подшипники. Опорные подшипники тоже многие говорят, что ерунда обычно попадается. Вот. Некоторые советуют даже с контрактной снимать, ставить. Думал самому сделать, денег сэкономить, потому что поменять на одной стороне только опорный подшипник стоит 3000 рублей. 3000 плюс 3000 это 6000, плюс еще развал порядка 3000-4. Если полный делать, то это уже десятка на ровном месте. Вот. Дорого, конечно. Вот. Как-то так. Пишите, что думаете. Будем что-то думать